Переходим к актуальному курсу валют. Итак, согласно информации Центробанка, доллар сегодня остановился на отметке 80 рублей 88 копеек. Евро стоит 86 рублей 70 копеек. По выгодной купле-продаже доллара в Якутске лидирует сегодня Восточный банк по обеим позициям. Покупает американскую валюту за 79 рублей 3 копейки, а продает за 80 рублей 17 копеек. В случае с евро выгоднее покупает сегодня европейскую валюту Россельхозбанк за 84 рубля 95 копеек, а продает все тот же Восточный банк за 86 рублей и 20 копеек. Двигаемся далее. Крупнейшие российские банки рассматривают варианты помощи клиентам, попавшим в тяжелую жизненную ситуацию в условиях пандемии коронавируса. В числе таких мер могут быть и отсрочки платежей по кредитам, а также реструктуризация задолженности. Об этом сообщил пресс-служба кредитных организаций. К примеру, Альфа-банк планирует ввести кредитные каникулы для клиентов, утративших возможность погашать кредиты из-за коронавируса. Также поддержать своих клиентов готов Московский кредитный банк, а в пресс-службе Росбанка сообщили, что кредитная организация будет индивидуально рассматривать каждое обращение в случае соответствующего запроса от клиентов. Ситуация на внешнем рынке не способствует увеличению объема продажи биржевых товаров. Об этом министр промышленности и торговли Денис Мантуров рассказал на встрече с президентом Владимиром Путиным. В первую очередь это касается металлургии, химии, целлюлезно-бумажной промышленности, минеральных удобрений. Тем не менее, всю ситуацию в целом он охарактеризовал как удовлетворительную, поскольку сбалансирована и валютная выручка, и рублевые расходы. Мантуров в своем докладе также затронул роль импортзамещения в сегодняшнем ситуации с российской промышленностью. Что касается непосредственно вопросов, связанных с выполнением задач по борьбе с коронавирусом, министр отчитался, что в стране традиционно 18 предприятий, кто в первую очередь сосредоточились на производстве масок из синтетических нетканных материалов. Они производили в среднем в сутки около 600 тысяч масок. Что касается другой номенклатуры, это медицинская техника. Это аппараты искусственной вентиляции легких, это тепловизоры, это дистанционные измерители температуры, это ОВЧ облучатели для дезинфекции помещений. Мы сейчас также наращиваем максимально объемы для того, чтобы всю потребность, которая есть на сегодняшний день у регионов, мы сформировали оперативный штаб на базе нашего министерства. Соответствующее поручение мы получили от председателя правительства и все необходимые полномочия для того, чтобы консолидировать все обозначенные ресурсы и затем уже в соответствии с эпидемиологической обстановкой в регионах направлять это в регионы, где это требуется. Коронавирус и снижение цен на нефть негативно влияют на российскую экономику. Сжимаются целые секторы, констатировал министр финансов Антон Силуанов. Бюджет в этом году будет дефицитным, добавил он. Подробнее расскажет мой коллега Иван Лазаренко. Иван, а будет ли пересмотрен в свете последних событий бюджет страны в ту или иную сторону? Василий, приветствую. Но несмотря на, скажем так, не самую приятную ситуацию в российской экономике, пересмотр бюджета, по крайней мере, расходной его части не ожидается, потому что сэкономленных и накопленных средств, в том числе в резервном фонде, хватает на обеспечение всех расходов бюджета, в первую очередь и социальной направленности. Это новости экономики на Якутии-24, в студии Иван Лазаренко. У России найдутся ресурсы для поддержки экономики и социальной сферы без пересмотра федерального бюджета. Об этом сообщает Министерство финансов России. Это стало возможным благодаря экономии средств по отдельным статьям расходов, которые перераспределяются на другие приоритеты, а также в результате отмены отдельных мероприятий в ходе исполнения бюджетов прошлых лет. Такой подход позволяет изыскать средства для новых приоритетных мер поддержки экономики и социальной сферы, не прибегая к секвестру бюджета. Сокращение расходов федерального бюджета в 2020 году не планируется, сказано в заявлении Минфина. Тем не менее, российские власти готовят ряд новых регуляторных послаблений, призванных помочь в борьбе с распространением коронавируса и последствиями пандемии для экономики. В частности, компании ряда отраслей могут получить возможность продолжать деятельность даже после истечения срока действия лицензий. Продолжить осуществление лицензируемого вида деятельности в течение 6 месяцев после прекращения действия лицензии без переоформления или получения новой, а также без уплаты госпошлины, можно будет в нескольких отраслях: недропользование, наказание услуг
услуг связи и телерадиовещания, производстве и обороте этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции, кроме алкогольной розницы, использовании атомной энергии, деятельности по защите гостайны, частной детективной деятельности, приобретении оружия и образовательной деятельности. Этим же распоряжением федеральным органам исполнительной власти, занимающимся госконтролем, поручается прекратить контрольные закупки, плановые и внеплановые проверки, выездные, налоговые и таможенные проверки. Ну а в Минтруде рекомендовали регионам страны автоматически продлить выплату социальных пособий. Глава министерства Антон Котяков предложил сделать это, даже если от жителей не поступили необходимые подтверждающие документы. Таким образом, в Минтруде хотят снизить число граждан, посещающих центры соцзащиты. Прием документов при этом не приостанавливается. Для эффективного противодействия распространению коронавируса важно разгружать наши социальные учреждения, избегать массовых скоплений людей в органах соцзащиты, сказал министр. Сейчас, чтобы получать соцподдержку, раз в несколько месяцев гражданам нужно подавать документы об уровне дохода. В России допустили перенос сроков реализации национальных проектов, которые должны быть завершены до 2024 года. Траты из Фонда национального благосостояния на инфраструктурные проекты придется отложить. Об этом заявил глава Счетной палаты Алексей Кудрин. Ранее в марте Счетная палата предложила правительству скорректировать показатели нацпроектов. Только после этого можно будет проанализировать их исполнение. Поводом для этого стала непростая ситуация в российской экономике, негативное влияние на которую оказывает коронавирус. По словам Кудрина, это окажет влияние на все стороны жизни, а последствия пока невозможно оценить. Наладить мониторинг за ситуацией на стройплощадках намерен Минстрой. Это обсуждалось на селекторном совещании в министерстве, посвященном первоочередным мерам по обеспечению устойчивого развития экономики. Отслеживать финансовое положение застройщиков и подрядных организаций ведомство станет еженедельно. При этом будет максимально использоваться информация Росстата. Единой информационной системы жилищного строительства и Центробанка некоторые данные должны будут предоставлять региональные власти. Ну а в свою очередь для недопущения снижения темпов строительства Минстрой готов оказывать региональным властям всяческую поддержку. Ну а Минпромторг предложил распространить действие программы льготного автокредитования «Семейный автомобиль» на семьи, имеющие только одного несовершеннолетнего ребенка. Учитывая рост цен на новые автомобили, подготовленным министерством проект постановления правительства предполагает также увеличить максимальную цену автомобиля, который можно купить по программе с 1 миллиона до 1,5 миллиона рублей. Это позволит многодетным семьям приобрести на более выгодных условиях новый автомобиль, отвечающий всем требованиям безопасности и позволяющий разместить в салоне до 7 человек, отмечает министерство. Напомню, каждый желающий купить машину по программе «Семейный автомобиль» получает единовременную скидку в размере 10% от стоимости автомобиля. Для жителей Дальнего Востока эта скидка составляет 25%. Эта субсидия прибавляется к первоначальному взносу, при этом снижая процентную ставку по кредиту. На этом у меня пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24. Василий, передаю слово тебе. Как будут развиваться события в мире экономики и финансов, расскажем в следующем выпуске. Да, Иван, спасибо за информацию. Я напомню нашим телезрителям, что обзор экономических событий в стране для нас произвел мой коллега Иван Лазаренко. Менее часа назад прошел брифинг главы Якутии о текущей эпидемиологической обстановке в регионе. С подробностями нас ознакомит наш коллега Юрий Осипов. Он сейчас на прямой связи. Юрий, здравствуй, ты в эфире. Здравствуй, Василий. Прежде всего, хотелось бы отметить, что ситуация в республике остается без изменений. Об этом сообщил глава региона Айсен Николаев на традиционном брифинге. На сегодняшний день в республике 7 официально зарегистрированных случаев заболевания. При этом анализы еще 3 человек отправлены на исследование в Новосибирск. Их результаты ожидаются завтра, послезавтра. Глава региона также отметил, что сейчас особое внимание уделяется людям в последние 2 недели, прибывшим из-за границы. Таких на сегодняшний день в Якутии насчитывается порядка 2500. Основное условие для них строгая 2-недельная самоизоляция. Еще раз хочу особо обратить внимание на приезжающих из-за границы жителей Якутии. Это самая сегодня главная группа риска. Вот, как показывает практика других регионов страны, да и наша практика, в основном болезнь попадает к нам из-за рубежа.
Поэтому все те, кто вот прибыл в последнее время из-за границы, обязательно должны самоизолироваться, обязательно должны сообщить в учреждение здравоохранения по месту проживания. Это в первую очередь важно вам и вашим родным и близким. Сегодня у нас по оперативной информации органов внутренних дел порядка 2 с лишним тысяч людей приехали к нам в Якутию из-за границы, начиная с 10 марта. Вот. Только за последние сутки их прибыло свыше 100 человек. Вот. Еще раз говорю, что все они известны, так, но вместе с тем вот адреса меняются, люди уезжают, переезжают, поэтому просьба все-таки самим очень оперативно связываться и самоизолироваться. Также Айсен Николаев отметил, что досрочно завершенные занятия в школах и учебных заведениях – это профилактическая мера, а потому нельзя, чтобы дети в это время посещали места скопления людей. В профилактических целях по возможности все должны сидеть по домам. В этой связи, по словам главы республики, администрации города должны быть предприняты соответствующие меры. Решение было принято именно по детям для того, чтобы быстро закончить учебу, не для того, чтобы они сейчас по городу у нас ходили везде, а для того, чтобы они сидели дома. Поэтому вот все-таки я попросил и городские власти все-таки предпринимать определенные меры для того, чтобы наше детское население так усиленно по городу, начиная от торговых центров, заканчивая катками, не курсировало. Это очень важно, это очень нужно. В завершение добавлю, что следующий брифинг главы состоится предварительно в 19:00 по якутскому времени. Василий, к этому часу у меня вся информация. Передаю слово тебе. Да, Юрий, спасибо. Продолжай держать нас в курсе. А далее мы переходим к событиям за рубежом. Мировые новости в эфире. Из-за пандемии COVID-19 власти Германии в воскресенье запретили собираться на улице больше, чем по 2 человека. Ангела Меркель отправилась на карантин после того, как у врача, который делал ей прививку, обнаружили коронавирус. О событиях готов рассказать Артем Сторонов. Количество новых случаев заражения коронавирусом в Германии, возможно, стало сокращаться, заявил в понедельник глава Федерального института по изучению инфекционных заболеваний имени Роберта Коха Лотар Виллер. Мы видим признаки, что экспоненциальная кривая начинает замедлять свой рост. Мы сможем точно подтвердить эту тенденцию только в среду. Но я полон оптимизма, что принятые правительством меры уже дают эффект, несмотря на то, что они действуют всего неделю. Пик эпидемии в Германии пришелся на прошлую пятницу. Тогда за сутки заболели более 4,5 тысяч человек. В последующие дни этот показатель упал почти в 2 раза. В воскресенье немецкие власти объявили о новых мерах противодействия распространению коронавируса. В частности, теперь запрещено собираться на улице в количестве более 2 человек. Исключением являются только члены одной семьи и люди, живущие вместе. Об этом заявила канцлер Германии Ангела Меркель по итогам переговоров с руководством 16 федеральных земель. Я очень тронута тем, что столько людей соблюдают правила. Этим мы показываем, как сильно заботимся о престарелых и больных людях, для которых вирус наиболее опасен. Проще говоря, мы так спасаем жизни. Сама Меркель в воскресенье отправилась на домашний карантин после того, как у врача, делавшего ей на днях профилактическую прививку, обнаружили коронавирусную инфекцию. По состоянию на утро понедельника в Германии зафиксированы свыше 26 тысяч случаев заболевания, 111 человек погибли, 266 выздоровели. ФРГ входит в 5 стран, наиболее пострадавших от пандемии COVID-19. В Литве зафиксировано 17 новых случаев заболевания коронавирусной инфекцией. Власти объявили о продлении карантина, который изначально был введен на период с 16 по 30 марта. Для тех, кто возвращается из-за границы, теперь вводится обязательный карантин взамен самоизоляции на добровольной основе. Как показано на видео, снятом в Вильнюсе и окрестностях литовской столицы, в центре города практически опустили все улицы. Различные площади также пусты. Автомобильное движение можно назвать свободным. По последним данным, всего в стране зарегистрировано 160 случаев заболевания.
Банк Китая же постановил изъять из касс и банков бумажные купюры и обработать их специальным раствором и ультрафиолетом. Вернуть банкноты в обращение разрешено только через неделю. Наличность же, которую собрали из медицинских учреждений, рекомендовано и вовсе оставить в хранилищах, рассказывает Елена Островская. Пекин отмывает деньги в прямом смысле. Народный банк Китая с начала марта изымает из обращения и дезинфицирует банкноты, чтобы предотвратить распространение коронавируса. Сотрудники Центробанка КНР помещают пачки с наличными в шкафы с ультрафиолетовым излучением и обрабатывают их антисептическим раствором. Стерилизуют как юани, так и иностранную валюту. Все банкноты после процедуры обеззараживания остаются в хранилищах в течение 7 дней, и только потом их возвращают в отделение банков. Регулятор Китая издал руководство для финансовых учреждений, как уменьшить передачу вируса еще в феврале. Он рекомендует в том числе чаще дезинфицировать такие места, как клиентские стойки и банкоматы, уделяя особое внимание устройствам ввода пароля. По данным финансовых властей страны, банкноты, собранные в больницах, не будут возвращены в обращение после обработки, а останутся запечатанными в хранилищах. Регулятор советует кредитным организациям предоставлять клиентам новые банкноты вместо использованных. КНР, практически победившая эпидемию COVID-19 внутри страны, изо всех сил пытается остановить завоз коронавируса из-за рубежа. Национальная комиссия здравоохранения сообщила, что в воскресенье зарегистрировано 39 новых случаев заболевания. Все они выявлены у прибывших из-за границы. Киевский мужской монастырь XI века в разгар коронавируса помогает прихожанам не только молитвой и духовной поддержкой, но еще и антисептическими средствами. В условиях жесткого дефицита на антисептическую жидкость священнослужители организовали ее производство по всем правилам ВОЗ. Православные священники и семинаристы в черных одеждах сидят в ряд под иконами и смешивают дезинфицирующие средства для рук. Производство жизненно важного в разгар пандемии антисептика организовали в помещении воскресной школы послушники Выдубицкого монастыря, одного из старейших на Украине. При изготовлении монахи четко следуют рецепту Всемирной организации здравоохранения. Сотни пластиковых бутылок упаковывают в коробки и отправляют в пункты назначения. От Одессы на юге страны до Мариуполя на востоке. Люди в панике, особенно бедные, которым недоступны дезинфицирующие средства. Духовенство, священники Православной Церкви Украины будут раздавать их. Служители всех конфессий на Украине начали адаптироваться к условиям карантина. Православная и греко-католическая церкви попросили верующих прекратить целовать кресты и реликвии. Святослав Шевчук, главный архиепископ греко-католической церкви, произнес свою проповедь в храме Воскресения Христова практически в пустом зале. Но трансляцию литургии смотрели на Ютубе более 20 тысяч человек. Я сам бывший медик и понимаю трагедию, с которой сталкиваются врачи, когда им приходится решать, кто должен жить, а кто умереть. По одной банальной причине – нет средств спасти каждого. Вот почему все мы – власти, бизнес, гражданские активисты, церковь – должны объединиться в такой драматичный момент. По последним сведениям, новая коронавирусная инфекция поразила на Украине уже 73 человека. 3 скончались. Россия помогает Италии в борьбе с пандемией. Напомню, что в европейской стране одна из самых сложных ситуаций с COVID-19. Кроме гуманитарных грузов, на полуостров прибыли и 100 российских специалистов. Один за одним российские Ил-76 с надписью «Из России с любовью» на 2 языках приземляются на итальянской военной базе «Практик де Мари». На бортах мобильные комплексы на базе КАМАЗа для аэрозольной дезинфекции транспорта и территории, а также тонны средств индивидуальной защиты и медицинского оборудования. На летном поле первый из 9 самолетов встретили начальник Генштаба Вооруженных сил Италии и министр иностранных дел. Я благодарю Российскую Федерацию, президента Путина и правительство за поддержку, которую они оказывают. Италия не одна. Есть много стран, которые нам помогают. Благодаря этим средствам система здравоохранения итальянского государства может продолжать войну против коронавируса. Без этих материалов это было бы невозможно.
Для борьбы с коронавирусом на Апеннинский полуостров прибыли и около 100 российских специалистов в области вирусологии, а также 8 врачебно-сестринских бригад. После уточнения и согласования с итальянской стороной районов применения российские военные медики приступят к оказанию помощи. Италия сейчас занимает первое место в Европе по распространению инфекции. По последним данным, в стране уже почти 60 тысяч случаев заражения, и каждый 10-й из них заканчивается летально. Главный внештатный инфекционист Ставрополя Ирина Санникова потеряла свою должность. Ранее в отношении специалиста возбудили уголовное дело. Напомню, что врач стала жертвой собственной же халатности. Специалист в начале марта ездила в Испанию, а после возвращения в Россию не стала соблюдать карантин. Женщина продолжала читать лекции в университете, посещать иные общественные места. Все это на фоне пандемии коронавируса. Спустя некоторое время ее госпитализировали в больницу. Кроме потерянной должности, Санниковой придется ответить еще и перед судом. В отношении экс-инфекциониста Ставрополя возбудили уголовное дело. Она обвиняется в халатности, а также сокрытии информации. Женщина продолжила свой обычный образ жизни. Она читала лекции в университете, участвовала в конференции, посещала иные учреждения и ведомства. А спустя несколько дней, 17 марта, в связи с ухудшением самочувствия была госпитализирована в больницу, где у нее диагностировали коронавирусную инфекцию COVID-19. При этом ответственные должностные лица исполнительных органов государственной власти Ставропольского края и Роспотребнадзора ненадлежащим образом контролировали осуществление дополнительных мероприятий по недопущению завоза и распространения новой коронавирусной инфекции COVID-19. В настоящее время по этому уголовному делу проводится комплекс следственных действий, направленных на установление всех обстоятельств совершенных деяний и лиц, подлежащих привлечению в качестве обвиняемых. Расследование этого уголовного дела продолжается. Возвращаемся к новостям нашего региона. Верхоянский суд, рассматривая уголовное дело о вымогательстве, возбудил уголовное дело по статье «Дача заведомо ложных показаний». Подробности в обзоре чрезвычайных происшествий расскажет Александр Хавренко. Александр, кого же подозревают в даче этих самых ложных показаний? Как это ни странно, но одним из подозреваемых в обмане суда оказался потерпевший, который дал показания, чтобы спасти подозреваемых от уголовного преследования. В причинах такого поведения будет разбираться суд. Это обзор чрезвычайных происшествий, в студии Александр Хавренко. Верхоянская межрайонная прокуратура поддержала гособвинение по уголовному делу в отношении двух местных жителей, которые признаны виновными в вымогательстве, и одного из них в умышленном причинении средней тяжести вреда здоровью. В судебном заседании свидетель и потерпевший, желая помочь одному из подсудимых избежать уголовной ответственности, дали суду заведомо ложные показания о его непричастности к умышленному причинению средней тяжести вреда здоровью. Суд при вынесении обвинительного приговора критически отнесся к их показаниям, расценив их как попытку помочь подсудимому избежать уголовной ответственности за содеянное. Прокуратура направила материалы проверки в следственный орган для решения вопроса о возбуждении уголовного дела. По результатам их рассмотрения возбуждены уголовные дела по статье «Заведомо ложные показания свидетелей и потерпевшего в суде». Расследование уголовных дел находится на контроле прокуратуры. Прокуратура Среднеколымского района провела проверку по факту удара током несовершеннолетней в образовательном учреждении. Девочка, находясь на занятиях вокалом в детском центре творчества, держала одной рукой микрофон, а другой дотронулась до батареи центрального отопления и получила удар током, в результате чего ей причинены телесные повреждения в виде ожогов в области рук и шеи. Прокуратура Среднеколымского района возбудила и в отношении директора образовательной организации дело об административном правонарушении, нарушение правил установки электроустановок. По результатам рассмотрения Ленским управлением Ростехнадзора материалов прокуратуры директор образовательной организации привлечен к административной ответственности и с назначением наказания в виде штрафа. В Нерюнгре рассмотрено уголовное дело в отношении предпринимателя, обвиняемого в незаконной продаже алкогольной продукции. Предприниматель, будучи ранее привлеченным к административной ответственности за незаконную продажу алкоголя, не сделал для себя ложных выводов, вновь осуществил в принадлежащем ему магазине продажу алкогольной продукции, не имея соответствующей лицензии. По результатам рассмотрения уголовного дела суд назначил предпринимателю штраф в размере 70 тысяч рублей. А участковым в Жиганске начато административное расследование по выявлению незаконной продажи спирта 30-летней жительницы районного центра. 22 марта около 21 часа в дежурную часть полиции поступило сообщение о драке в одной из квартир жилого дома. Возле подъезда полицейский встретил лиц в состоянии алкогольного опьянения. Как выяснилось позже, в данном доме открылась точка. Таким образом, был выявлен факт незаконной продажи спирта хозяйкой квартиры, в которой произошла драка.
Предварительно установлено, что правонарушительница привезла спирт из Якутска и продавала его односельчанам по 800 рублей за пол-литра. Всего полицейскими изъято около 22 литров спирта. В районе Якутска на автомобильной дороге НАМ водитель 94 года рождения, управляя автомобилем Honda Fit, совершил наезд на лошадь. Животное от полученных травм скончалось на месте. В результате ДТП никто из людей не пострадал. Автомашина получила поломки, материальный ущерб причинен владельцу транспортного средства. Со слов водителя, лошадь внезапно выбежала на проезжую часть дороги, избежать наезда не удалось. Уличное освещение на данном участке дороги отсутствует. В отношении недобросовестного владельца животных может быть составлен административный протокол за выпад животных, а также перегон через автомобильные дороги вне специально установленных мест. Сотрудники ФСБ задержали на Сахалине 2 студентов 2002-2003 годов рождения, которые планировали вооруженное нападение на техникум. Во время обысков у них нашли обрез охотничьего ружья с патронами, промышленный детонатор, предположительно самодельное взрывчатое устройство и взрывчатые вещества. Также правоохранители обнаружили личные дневники, где рассказывалось о планируемом нападении на техникум. Молодых людей обвинили в публичных призывах к терроризму и массовых убийствах. Напомним, что в конце февраля сотрудники ФСБ в Саратове задержали 2 14-летних подростков на территории заброшенного бомбоубежища, которые предположительно готовили нападение на школу. В тот же день Волжский районный суд Саратовской области постановил арестовать подростков. В начале марта оба подростка отказались от своих слов. Уполномоченная по правам ребенка по Саратовской области сообщила, что пацаны смотрели фильм про Колумбайн, оба любили оружие. В то же время омбудсмен уточнила, что никого убивать не собирались. Центр общественных связей ФСБ отчитался, что с 2018 года служба нашла около 150 молодежных экстремистских интернет-сообществ и предотвратила более 50 вооруженных нападений на образовательные учреждения. На этом наш выпуск подошел к концу. О чрезвычайных происшествиях в мире, стране и республике мы расскажем в следующих выпусках новостей. Василий, на этом у меня пока все. Да, Александр, спасибо за информацию. Я напомню нашим телезрителям, что обзор чрезвычайных происшествий для нас провел мой коллега Александр Хавренко. Ну а мы возвращаемся к главной теме этих недель, дней и месяцев. На московских улицах стало гораздо меньше людей. Студенты и школьники переведены на дистанционное обучение, а многие жители столицы работают удаленно. Мэр города обязал пожилых москвичей не выходить на улицу. Тему продолжит Артем Сторонов. Улицы Москвы заметно опустели. Из-за угрозы распространения коронавируса по всей России уже несколько дней действует режим повышенной готовности. Все массовые мероприятия отменены, школы и вузы переведены на дистанционное обучение. Работодателям рекомендовано по возможности отправить подчиненных на удаленку. Почти на треть снизилось число пассажиров в метро и наземном транспорте. В минувшую субботу Роспотребнадзор обязал фитнес-клубы, бассейны и аквапарки Москвы прекратить допуск посетителей. От этого пострадали не только их клиенты, но в первую очередь сотрудники, говорит инструктор Михаил Восканян. Основная часть Москвы сейчас работает, именно тренерский состав, работает на аренде, либо на проценте. Но в любом случае, естественно, вся работа связана, никто не может фактически удаленно работать, как там многие другие. По словам Михаила, единственное, что сейчас остается ему и его коллегам, это переждать неблагоприятный период, хоть это и означает на время оказаться в финансовой яме. Его жена Ольга настроена более пессимистично. Учитывая, что у нас 3 детей, это вообще для нас катастрофой может обернуться. Это, конечно, для нас очень страшно. Ничего не предвещало, естественно, никакой подушки безопасности у нас нету в этом случае. Поэтому сейчас не знаем, как быть дальше пока что. Мэр Москвы Сергей Собянин обязал жителей столицы старше 65 лет и граждан, страдающих хроническими заболеваниями, соблюдать домашний режим и не посещать любые общественные места. Такие меры приняты в связи с эпидемией коронавируса и будут действовать с 26 марта по 14 апреля. Вместе с этим Собянин временно отменил льготный проезд в общественном транспорте для школьников, чтобы они лишний раз не подвергали опасности пожилых москвичей. В России, по данным на понедельник, зарегистрировано 438 случаев заражения коронавирусом, 262 из них в Москве.
Случаев пандемии в Алданском районе Якутии по-прежнему не выявлено. С таким заявлением накануне днем выступило районное управление Роспотребнадзора. Ситуация по-прежнему стабильная, меры профилактики проводятся на предприятиях и в учреждениях. 20 человек, прибывших из стран ближнего и дальнего зарубежья, находятся на самоизоляции. Наш корреспондент Руслан Павлов подробнее о принимаемых мерах. Алданские волонтеры активно подключились к борьбе с коронавирусом. Все выходные они шили противовирусные повязки, которые будут направлены в социальные учреждения и раздаваться людям пожилого возраста. В отсутствии медицинских масок в Алданском районе общественная организация «Дари добро» совместно с Сахамедстрав решили изготовить их самостоятельно. Ткань предоставила муниципальное образование Алданский район. Готовые маски будем передавать постояльцам межуусного дома-интерната в поселке Ленинский, так как пожилые люди наиболее подвержены новой коронавирусной инфекции. Действительно, масочный режим введен, но средств защиты не всем хватает. В аптеках маски разлетаются моментально, поэтому частенько можно увидеть объявления об их отсутствии. Ажиотажа нет. Многие алданские предприятия перешли на повышенные меры по профилактике коронавируса. Например, чтобы попасть в офис к алданским энергетикам, нужно пройти минимальные меры дезинфекции. И на микрофончик. Кроме масок и дезинфекции рук, в офисе энергетиков обрабатывают перила, дверные ручки. Часть сотрудников перешли на дистанционный режим работы. Порядка 30% сотрудников переведены на удаленную работу. Каждое утро проводятся замеры температуры всем сотрудникам. И люди, которые прибыли из-за границы, на данный момент находятся на 14-дневном карантине. В городской поликлинике народу поубавилось. Уже на входе в учреждение пациенты проходят температурный контроль. По рекомендации самих медиков население старается вызывать врача на дом. Чтобы исключить возможность заражения, врачи предпринимают все меры предосторожности. На выездах работают там костюмы специальные противочумные, одноразовые халаты, перчатки, маски, шапочки, бахилы, сменная одежда, опять же антисептики. Все как положено. На уровне предприятий и учреждений меры профилактики приняты и работают. Другой вопрос, работают ли они в головах российского населения, которое привыкло надеяться на авось. Эпидемиологи предупреждают, что на этот раз не получится пренебрегать методами профилактики и элементарными правилами личной гигиены. Нами на сегодняшний день определено место под обсерватор лиц, которые либо прибыли с стран неблагополучных, либо с регионов России, либо имели контакты с лицами с подозрением на заболевание новой коронавирусной инфекции. Ну и, соответственно, всю информацию о лицах, прибывших из неблагополучных стран либо регионов России, мы в оперативном режиме получаем. Паники у нас никакой нет. На сегодняшний день лиц с лабораторным подтверждением о заболевании коронавирусной инфекцией в Алданском районе нет. Тем временем алданские волонтеры продолжают шить противовирусные повязки, которые, кстати, получаются очень радужные и поднимают настроение. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Переходим к теме дезинфекции. В Якутии усилена работа по контролю над прибывающими в транспортно-логистические центры. Как на железнодорожных станциях, так и в аэропортах. На главной воздушной гавани республики, а именно в аэропорте Якутск, помимо этих мероприятий проводятся и работы по дезинфекции воздушных судов. И прямо сейчас за этим процессом наблюдает и наша съемочная группа. Дмитрий Тымыров на прямой связи. Дмитрий, расскажи подробнее о процессе дезинфекции. Василий, здравствуй. Сейчас мы находимся внутри ангара, где находится, то есть помещен самолет авиакомпании «Якутия» Boeing 737. Здесь отдел уборки и дезинфекции воздушного транспорта проводит свои работы. Особое внимание, как они отметили, уделяется сиденьям, где непосредственно пассажиры находятся во время всего полета. Такие работы здесь, в аэропорту города Якутска и вообще на главном
главной воздушной гавани региона начались буквально вот 2 недели тому назад, когда была усилена работа по предотвращению распространения коронавируса. Ну, а рядом со мной здесь находится непосредственно начальник отдела уборки, и нам он более подробно расскажет, какие работы и как эти работы ведутся, и сколько раз в день. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, говорите, какие работы ведутся и сколько они ведутся вообще. Что касается вообще уборки, значит, уборка у нас производится предполетная и послеполетная, да, после каждого рейса, перед выполнением каждого рейса проводится уборка. Но на момент у нас, так сказать, карантина, мы усилили все этапы подготовки рейса перед вылетом, да, особенно что касается уборки. Мы проводим дезинфекцию самых таких предметов воздушного судна. Это столики, подлокотники, иллюминаторы, ремни безопасности. Специалисты проводят перед выполнением рейса обязательно эту всю дезинфекцию. И, в принципе, у нас все хорошо. Готовы. Спасибо. Так, ну я хочу напомнить то, что также в аэропорту города Якутска, это получается в самом здании, усилена также работа. Там, получается, всех прибывающих пассажиров встречают работники Роспотребнадзора, и они непосредственно проверяют их температуру, а также в случае, если выявление людей с подозрением на какие-то заболевания или какой-то диагноз ОРВИ или COVID-19, то непосредственно уже принимают соответствующие меры по устранению и предотвращению таких людей от общества. Ну, на этом у меня все. Более подробная информация будет и вечером. Василий? Да, Дмитрий, спасибо за информацию. И как одна из мер поддержки по указу главы региона в республике создан и волонтерский корпус. Более 500 добровольцев в эти дни помогают пожилым людям старше 60 лет, а также маломобильным гражданам, которые также входят в категорию наиболее уязвимых к коронавирусной инфекции. Штаб работает на базе общероссийского проекта ОНФ, и это означает, что заявки принимаются по всей России, а далее распределяются по региональным штабам. Наш корреспондент Ульяна Шагина подробнее о работе якутских волонтеров. Маски. У волонтеров на руках несколько заявок. Кто-то покупает продукты, кто-то медикаменты. Все это незамедлительно доставляется до адресата. Оплата также происходит после доставки. Пожилые довольны, особенно те, кому не у кого просить помощи. В общем-то, я подвижная старушка. До сих пор ходила, нормально, все сама обслуживаюсь. Но поскольку, говорят, это для стариков опасная штука, и вот я сижу в своей квартире заточений. Молоко, творог, гречка, конфеты, а также медикаменты и бытовая химия. Все необходимое добровольцы собирают в пакеты и отвозят пожилым и инвалидам, находящимся в самоизоляции в период пандемии, прямо до дверей квартиры. Приняли всю заявку, оформили, созвонились с непосредственно заявителем, уточнились по ценовой категории. Да? В данном случае была заявка именно на местную продукцию. Каждый из волонтеров приходит сюда по доброй воле, не прося ничего взамен. Ведь здесь главный принцип – оказать посильную помощь тем, кто действительно в ней нуждается. Мой долг – помогать прежде всего для граждан. Ну и, конечно же, вообще для нашего города. Дезинфицирующие средства. В волонтерском штабе, куда и поступают заявки с утра, кипит работа. Звонки принимаются по единому номеру круглосуточного колл-центра 8 800 200 34 11. Сюда может позвонить любой житель страны. Далее заявки распределяются по регионам. За пару дней отработано уже 11 заявок. Но их будет больше, уверены волонтеры, поэтому и количество добровольцев не ограничено. На сегодняшний день количество активистов уже стало больше 500. И на самом деле надо отметить, что сюда входят не только молодежь, да, но и взрослые люди до 50 лет. Мы всех желающих регистрируем. Кто-то приходит с помощью на своей машине, говорят, у меня машина есть, бензин не требует. И благодаря их помощи мы развозим продукты первой необходимости, лекарства, может быть, выносим мусор и так далее, если это необходимо.
Перед каждым выездом обязательная инструкция. Выдаются перчатки, маски. Одно из главных условий – как можно меньше контактировать с пожилыми, которые входят в категорию наиболее уязвимых к коронавирусу. За вчерашний день, например, было отработано 6 заявок. Поступило 6 заявок. Максимально все мы исполняем в день поступления. Сегодня такие отряды сформированы во всех районах республики. Пожилые граждане с инвалидностью могут не только оставлять заявки на необходимые покупки, но и в целом обращаться по любым вопросам. Ни один звонок не останется без внимания. Ульяна Шагина, Григорий Хлопков, Якутск. На прошлой неделе в мессенджеры WhatsApp начала распространяться информация о том, что цены на продукты и хозяйственные товары резко повысились в районном центре Мегино-Кангаласского района. Как обстоят дела на самом деле, узнавал наш корреспондент Артур Старостин. Человеческий страх самый тонкий. Мы можем придумать самый плохой сценарий, даже когда все хорошо. Для такого сценария нам нужен повод. А повод как раз таки есть – это коронавирус. Люди поддаются в разные провокации анонимных сообщений по социальным сетям. Якобы цены на продукты повысили, в магазинах скупают все продукты, так что некоторые полки пустеют. Но это все не так. Общественный совет района оперативно опроверг дезинформацию о повышении цен в магазинах. На это необходимые продукты, гречку, рис, есть, все есть, да? Цены не добавляли. Проверили крупные продуктовые магазины Нижнего Бестяха, а также оптовые магазины. Все магазины работают в обычном режиме. Я бы не сказала, что сильно выросли. Ну, на рубль, на 2, может, где-то на 3 какая-то разница. А вот крупы мы не брали, поэтому не знаем, увеличились там цены или нет. Не вижу я. Сейчас спокойно все в магазине, ажиотажа такого. Был ажиотаж вот на той неделе, но я ни разу не была в этой. На прошлой неделе наблюдалась давка людей в продуктовых магазинах. Но это не потому, что люди боятся остаться без продуктов на время карантина. А причиной послужило то, что они стараются уменьшить свое присутствие в общественных местах. А старожилы поселка советуют не поднимать панику. По интернету все эти передают. Это все специально делается для паники населения. Надо обычно жить, как жили раньше. Просто, конечно, беречься надо. Руки мыть там всяко разное. Это надо, конечно, делать. А ошибка ажиотажа тоже не надо делать из этого паники. Это специально все делается. Что насчет продуктов? В продовольственных магазинах имеются все необходимые товары в достаточном количестве. Цены выросли на такие крупы, как рис и гречка, примерно на 8-10 рублей. Чеснок экзотический узбекский продается примерно за 1500 рублей за килограмм. А цена на обычный чеснок составляет 40 рублей. Артур Старостин, Мегино-Кангаласский район. Музей-усадьба Пушкина в Московской области закрыт на карантин. Но администрация приглашает посетителей на виртуальные экскурсии, которые можно посетить через сайт усадьбы. С каждым днем мест для онлайн-экскурсий как в стране, так и в мире становится все больше. Здравствуйте. Я приглашаю вас в старинную усадьбу, где нередко гостил в детстве. Смотрите, из-за коронавируса все ушли в виртуальное пространство, и даже Пушкин. Мы отправляемся на первую виртуальную экскурсию вместе с экскурсоводом Аллой Корниловой. Музей-усадьба Пушкина в Больших Веземах закрыта для посещения до 12 апреля. Все мероприятия отменены. Но администрация музея приглашает вас на виртуальные экскурсии, на которые можно попасть через сайт усадьбы. Алла Корнилова, экскурсовод, звезда, которая знает о Пушкине буквально все. Правда? Правда. В этой столовой он обедал? Обедал, когда был маленьким мальчиком, а потом впоследствии он написал: «Пред ним ростбиф окровавленный, и трюфли, роскошь юных лет, и страсбургский пирог нетленный, меж сыром лимбургским живым и ананасом золотым». Вкусно! Особенно актуальна такая услуга для тех, кто вынужденно проводит время на карантине, не выходя из дома, и при этом жить не может без искусства. Сидите в квартире, жуете ненавистные крупы, и вдруг захотелось узнать, а что подавали на обед Пушкину во дворце у князей Голицыных? Пожалуйста. Сначала подавали супы горячие, потом дичь. Это вторая сервировка стола уже идет. Дичь. Третья сервировка – салаты. Всегда были напитки, и алкогольные, и безалкогольные. И в конце подавали десерт. И самый такой интересный десерт был, это Везувий на Монблане называется. Фисташковое мороженое заливалось спиртом и поджигалось.
Это как и сейчас делают. Как и сейчас. Ну что, потекли слюнки? Тогда дальше больше. Во время виртуальной экскурсии вам расскажут, а что же любил сам Пушкин? У Пушкиных было попроще пища. Они были не такие богатые, как князья Голицыны, но она была чисто русская. Рубленые котлеты, гречневая каша. Сейчас, наверное, нельзя об этом говорить. Вот откуда пошло. Да, вот откуда. Исторический ажиотаж, да? Да. Сейчас, когда музей закрыли, его хранители готовят новые онлайн-программы. Записывают видеоролики, звуковые экскурсии голосами известных актеров. Достаточно на сайте усадьбы кликнуть на строчку «Удаленные активности музея-заповедника». Лучший способ – это скачать приложение в Google Play. Просто набрать музей-заповедник Пушкина, и оно сразу же появится. Здесь у нас есть какой-то формат 360, как у нашего канала, да? Да. Новая выставка, которая должна была открыться как раз в эти дни. Она посвящена вышиванию бисером в пушкинские времена. На ней представлены уникальные рисунки-схемы 200-летней давности. Сейчас можно увидеть, как это могло выглядеть тогда, 200 лет назад. Потому что графика, белила и смешанная техника, которые созданы вот эти вот рисуночки, она не подвержена выцветанию во времени. Бумага стареет, темнеет, а краски остаются таким же ярким. Выставка не открылась, но она в ближайшее время будет также переведена в цифру и размещена на сайте музея. А еще Наполеон, Багратион, Александр I ждут любителей истории в виртуальном пространстве. Михаил Илларионович Кутузов ночевал здесь. Поэтому жизнь продолжается, культурный голод нам не грозит. Так что заходите на сайт и добро пожаловать на виртуальные экскурсии в музей Пушкина в Больших Веземах. Здесь вас ждут потрясающие экскурсоводы, ну и, конечно, наше все. Александр Сергеевич Пушкин, который точно отвлечет вас от коронавируса. Максим Беспалов, Денис Полиничко, Оксана Кононенко. Новости 360. Ну а сейчас о среднесуточной погоде, которая остановилась над окнами якутян в крупных городах региона. Итак, в Алдане минус 2 градуса, ветер 4 метра в секунду, давление составляет 695 миллиметров ртутного столба. На термометрах Ленска минус 6 градусов, немного потеплело, облачность, ветер также 5 метров в секунду. В Мирном минус 13 градусов по Цельсию, давление 725 миллиметров ртутного столба, ветер также ощутимый 5 метров в секунду. В Нерюнгри минус 3, ветер 4 метра в секунду, облачно, без осадков. И в Якутске сегодня рекордсмен по температуре, ну наконец-то в сторону потепления, плюс 1 градус. Ветер 5 метров в секунду, давление 740 миллиметров ртутного столба и облачно. На этом у нас пока вся информация. Спасибо за внимание и до встречи в эфире.